Кашель – это защитный рефлекс организма, который действует как часть иммунной системы. С помощью кашля мы отхаркиваем и выводим патогенные частицы и микроорганизмы. В медицине кашель делят на два типа: продуктивный, с мокротой, непродуктивный, сухой. Кроме того, его различают по длительности. Острый до 3 недель, подострый от 3 до 8 недель, хронический дольше 8 недель. Постоянный настойчивый кашель у взрослого может указывать как на инфекцию, так и на обструктивное поражение легких. Примеры заболеваний: обычная простуда, гастроэзофагиальная рефлюксная болезнь, синдром постназального затека, постинфекционный остаточный кашель, который бывает после бронхита или иных заболеваний, туберкулез легких, пневмония, в редких случаях бывает без температуры, хроническая обструктивная болезнь легких, чаще всего встречается у курильщиков. Персистирующий, либо приступообразный кашель без температуры, который длится дольше 4 недель и не прекращается, требует обращения к терапевту и лор-врачу. Следует как минимум сделать рентгенограмму грудной клетки, общий биохимический анализ крови, анализ мокроты на БАК, посев, аллергопробы, при подозрении на аллергию. Дальнейшее лечение будет зависеть от диагностированного заболевания. Нужно сказать, что сам кашель не лечит, поскольку это симптом, а не болезнь. Тем не менее, есть некоторые меры, чтобы облегчить его. Увлажнитель воздуха, горячий душ и пар, чтобы уменьшить отек и улучшить выход мокроты. Питье жидкости, например, горячего чая с медом. Отдых и постельный режим при острой инфекции.